Только за первые полгода в Оренбурге произошло 962 дорожно-транспортных происшествия, 113 из них с участием водителей скутеров, мопедов и мотоциклов. Каждая вторая авария с тяжелыми последствиями для их владельцев. А все потому, что люди становятся зависимыми от скорости и с трудом контролируют ситуацию на дороге. Скорость привлекательна тем, что это состояние стрессовой ситуации. А в стрессовой ситуации в организме выбрасывается большое количество адреналина и других гормонов. И поэтому человек испытывает возбуждение, испытывает необычайные эмоции, такие, которые он не испытывает в обычной жизни. Но байкеры – это в первую очередь своя культура. Находясь с теми, кто такой же, как и ты, человек обретает чувство защищенности. Это происходит на психологическом уровне. В Оренбурге существует сразу несколько байк-клубов. И для их участников железный конь – это нечто большее, чем просто средство передвижения. Мотоцикл – это душа байкера, то есть это его отдушина, можно назвать. Он садится, летит сквозь ветер, ни о чем не думая. То есть наслаждается этой свободой и жизнью здесь и сейчас. В байк-клубе «Рафаэля» около 20 человек. Вместе они открыли военно-патриотический музей, занимаются со школьниками спортом, а в прошлом году отправляли гуманитарную помощь в Донецк. И это вопреки всем тем стереотипам, которые сложились о байкерах. Чаще всего водитель становится мотоцикла, нежели водитель машины, если у кого-то какая-то проблема случилась. Поэтому всегда за то, что на дороге было правильно все. Но прежде чем говорить о безопасности на дорогах, нужно задуматься о собственной личной безопасности и соблюдать элементарные правила поездки на мотоцикле. Алина Лебукаева, Игорь Бероев. Новости дня.